привет, дорогие друзья, с вами я, Александр Михаленко. Вчера я вам показал пляжи и набережную Судака днем, в час дня. Сегодня я вышел вечером, чтобы показать вам вечерний Судак. Вы не представляете, сколько здесь людей. Сейчас нахожусь около Бригантины. Выбрал такой тихий, спокойный уголок, потому что думаю, там меня слышно не будет. В общем, приготовьтесь, мы с вами отправляемся на набережную, на Кипарисовую аллею. Будет много весело. Много всего веселого, много интересного. Ролик, скорее всего, по авторским правам мне срежут, потому что будет много музыки, изо всех колонок играет. Поэтому поддержите ролик своим лайком, я очень на это надеюсь. Погнали смотреть Судак вечером. Итак, друзья, Судак, город будущего. Посмотрите на эти реально толпы людей. Людей действительно очень много. Сейчас мы от Бригантины отправимся в сторону Аучака, в сторону колхозного пляжика, а уже оттуда мы с вами вернемся, пройдемся по Кипарисовой аллее и заглянем в сторону крепости, пройдемся также. Я уже сегодня встретил, наверное, дюжину своих зрителей, сделали кучу фотографий. Отмечайте меня в инстаграме на фотографиях, буду вас обязательно добавлять к себе. В общем, друзья, людей больше, чем в Ялте, когда я там был, это однозначно. Вот такие у нас тут появились торговые точки. Здесь, как всегда, расположены художники, продают свои картины. В общем, в этой части вот столько людей. Сейчас отправимся на Кипарисовую, и вы тогда поймете настоящий объем, настоящее количество людей. Те, кто подписан на меня в инстаграме, они в данный момент уже все увидели, потому что я тогда публикую короткие сторисы. Ссылочка на мой инстаграм в закрепленном комментарии. Залетайте, подписывайтесь, чтобы быть первыми в курсе всех новостей, друзья, из Крыма. Ну, вот вы сами все видите. Сезон реально уже стартовал. Пока никаких ограничений на данный момент нет. Никаких QR-кодов, никаких справок о прививках на данный момент не требуют уличные музыканты. Что хотел сказать. Единственное, что нужно, это маски. Потому что в каждом заведении, в каждом магазине вам нужна маска. Без нее вас не обслужат. Ну, друзья, у нас тут покруче, чем в Ялте уже, я вам скажу. Людей реально больше. Но либо мне так кажется, либо это на самом деле. Ну, просто пройти спокойно невозможно. Я не помню, когда был такой сезон. Мне кажется, что даже в прошлом году такого наплыва людей не было. Днем проходили, людей было, ну, на пляжах реально немного. Пляжи были полупустые. Но вот что вечером творится на набережной, просто передать нельзя никакими вам словами. Так, давайте идти быстрее, что у нас картиночка хотя бы немного менялась. Вот, друзья, художники уже здесь ждут вас. Написать, либо нарисовать там картинку вам, либо портрет. В общем, обстановка в Судаке, думаю, вам становится по чуть-чуть понятно. Так, что у нас дальше там интересно? Море, кстати, спокойное, чистое. Я вам показывал, летали на квадрокоптере. Водичка реально чистая, чистее, чем, либо чище, чем в других городах, в той же Феодосии, в Коктебеле, там мутная. Привет! Но людей, конечно, много. Снимаю на iPhone 11, потому что многие будут спрашивать, что за камера. iPhone, друзья, дает вот такое качество в темное время суток. Здравствуйте! Еще, друзья, наши одни зрители. Так, здесь у нас музыка, это у нас тоже факиры. Можно с вами фото? Да, конечно, можно. Давайте. Так, друзья, фото на память. Мы тоже хотим с вами сфотографировать. Здравствуйте, давайте. Так, а вы откуда? Расскажите немножко что-нибудь. Белгород. Как вам город Судак? Мы все время тут отдыхаем. Все время тут отдыхаете? Да. Почти Нравится? каждый год. Да? Да. В море уже купались? Да, третий год вас смотрим. Да, Третий это- год? Ничего себе. Спасибо вам большое. Ладно, давайте фоточку. Давайте. Вернулся мой знакомый художник, который очень круто делает портреты. Вот Андрей Румянцев. Вам его рекомендую. Вот, секундочку, сейчас подойду. Жена подписчица твоя, задай ей первый вопрос. Какие? Здравствуйте. Я смотрю вас каждый раз. Можно. Так, а вы откуда? Тула. Как вам в Судаке, расскажите? Хорошо. Вы раньше здесь отдыхали или первый год? Ага. Как в море купались уже или нет? Расскажите, как водичка, многие спрашивают. Холодная. Холодная, а тебе как? Детей отлично. Отлично. Ну, ладно, давайте фоточку. Конечно, да, давайте. Пожалуйста. Друзья, куча моих зрителей, я очень доволен, что все приехали. Я вас сегодня видела, возле Чебуречной ушли. Да-да-да, проходил Я не стала там. подходить потом. Вот сидит, запомните этого человека, который сделает вам самый шикарный портрет в Судаке.
Пока он не видит, подснимем его со стороны. Вот. Андрей Румянцев зовут. Ну, реально круто делает портреты. Поэтому подходите к нему, если вдруг надумаете портретик, говорите, что от Михайленко. Сделайте себе сувенир крутой. И дома будет вас радовать портрет из города Судак. Ваш собственный. Круто же. Что-то качество у нас теряется. iPhone, что с твоей камерой? Нам нужно хорошее качество. Скорее всего, если из-за такого плохого освещения, друзья, все расплывчато, давайте возвращаться в то место, которое веселое. Это Кипарисовая аллея. Пойдемте туда. Дальше не будем уже идти. Хотя там тоже много интересных развлечений, особенно в районе аквапарка. Ну ладно. Это я вам уже покажу в следующем видеоролике. Подписывайтесь на канал, чтобы его не пропустить. Видите, где освещение хорошо, качество отличное. Ладно, возвращаемся на Кипарисовую аллею. Сейчас буду вам показывать, что там творится. Людей действительно сотни. Я реально не ожидал, что в Судаке может быть столько много людей. Еще снимаем. Так, друзья, в Судаке прямо на набережной открылся еще какой-то ночной молодежный клуб. Уже второй. Один гурман, второй этот. Написано бар Санта-Барбара. Но выглядит так прикольно, я вам скажу. Еще там ни разу не был, но мы обязательно с вами его посетим. Музыка, конечно, орет. Авторские права нам все порубят. Отправляемся дальше по набережной. Людей, конечно, мне кажется, тут тысячи. Сейчас немного пройдемся в сторону крепости, пока нам позволяет это сделать освещение. Конечно, набережная не ярко подсвечивается, но все равно, друзья, людей сегодня, ну, реально очень много. Я не помню, когда вот такое было, чтобы было такое количество людей. Тут еще вот одни у нас факиры, которые показывают трюки с огнями, но они прям реально здесь здоровенную публику собрали. Смотрите, сколько людей собралось посмотреть. Мне кажется, это из Ялты все переехали в Судак. Даже факиры. Смотрите, сколько людей. Ну, просто огромное количество. Что скажете, друзья, как вам Судак и это количество людей? Кто уже в Судаке, давайте ставьте лайк, пишите комментарий, как вам отдыхается здесь. Но, друзья, реально очень и очень много людей. Что я могу сказать? Всем интересно, все фоткают, что-то снимают, как и мы, отдыхают, в общем, в Крыму. Ладно, дальше не пойдем, пойдемте в самое интересное место Судака. Это, конечно же, Кипарисовая аллея. Там должно быть у нас уже очень и очень интересно. Пойдемте смотреть на Кипарисовую аллею. Кстати, покажу вам сейчас светящийся фонтан Судака, он просто шикарен. Да, людей очень много. Так что, друзья, покупаем билеты в Крым, едем в Судак. У нас все хорошо, все отлично. Вы сами видите это по количеству людей, по количеству развлечений. Конечно, Судак в этом году выстрелил, что я могу сказать. Так, но мы уже с вами подходим на пятачок и сейчас будем заворачивать на Кипарисовую аллею.
Но для начала зайдем на фонтан. Так, друзья, вон он фонтан. Там, конечно, тоже много музыки. Возможно, я сделаю какой-нибудь монтаж, музыку другую наложу. Потому что не знаю, как оно меня забанит, YouTube, не забанит. Непонятно. Так, подходим к фонтану. Посмотрите, вокруг него сколько зелени. Растут вот такие деревья. Это у нас платан дерева, как в Ялте. И вот такой шикарный у нас светящийся фонтанчик. Все здесь подходят, фотографируются, делают себе шикарные фотографии на память. Так что он тускло подсвечивается, обычно он поярче. Ну, ждем, когда он... О, смотрите, красиво. Максимально красиво, когда он красный, вот такой. Вообще шикарно. Ну что, друзья, как вам фонтан в Судаке? От него прям веет прохладой. И рядом, видите, расположена кафешка, можно посидеть под музыку, под шум воды, покушать. Ну, фонтан реально крутой. Мне он очень нравится. Так красиво подсвечивается разными цветами. Красота, в общем. И там уже находится Дост-клуб. Все вы прекрасно его знаете. Скорее всего, если вы отдыхали в Судаке, то вы там были. Ну, а мы отправляемся с вами на Кипарисовую аллею. Вот там сейчас реально сложно пройти, потому что весь этот народ, все эти люди собрались на одной улице, довольно-таки не широкой. И представьте, как там сейчас нам будет сложновато с вами идти. Тут аквапарк, как всегда, зазывают людей на отдых. Нас и поймали. Здравствуйте. Здравствуйте. Так, а вы откуда? Расскажите нам. Так, Что у вас там, магнитик? Вот, с конем. Самый лучший Нам самый магнитик. лучший, давайте. Самый лучший. Так, город Златоуст. Спасибо большое вам. Так, расскажите, как вам тут отдых в Судаке? Отлично, 4-й год отдыхаем, все с вами не может встретиться. Ну вот, этот час настал. Смотрели ваш ролик в Коктебеле. Здесь Ага. лучше. Ну, в Судаке Самый лучше, это реально. Самый лучший этот Судак. Судак. Вода чистая. Согласен. Ну, вода чистая, где камни, где Да, в камешки. ту сторону, всё. да? А там все грязное. И Так что, народу друзья, меньше. в сторону пляжа Мохито, туда нужно идти Ну, купаться. так же и мы. А в Коктебеле реально мутно, я вчера вот там был. Ну, я вообще. посмотрел, нет, мы не хотим. Теперь мы хотим еще занять новый цвет. Вот, на Осете побываете точно. Ну, Ладно, побегу, Ладно, спасибо давайте. вам огромное, что Вам смотрите. спасибо. Давайте, хорошо вам отдохнуть. вот она, дочка моя. Ага. Полин, иди ты. Привет. Привет, вон красавица какая. Вот, все попали в ролик. Ролик. Все, давайте, счастливо вам. давайте. До Вам свидания. счастливо. Спасибо. Еще покруче, пока это, где плавник полетаете, ни разу не летали. Я вот планирую полетать, кстати, в О, Коктебеле, видите, там есть эта штука. Вот, я все ролики вас смотрю. Ну вот, запишемся, полетаем. Давай. Ладно, счастливо. Вот так, друзья, наши зрители. Здравствуйте. Интересно. У нас видеоролик записывается на ютубчик. Так, ну что, друзья, мы, наверное, не пройдем по Кипарисовой аллее. Нужно надеть кепку. Смотрите, колесо обозрения. У нас красиво, даже колесо обозрения светится. Так, аквапарк уже сюда переместился, а теперь они здесь у нас играют. И да, давайте пройдем, пока у них нет музыки. Людей вообще столько много, реально. Музыка нет. Это мы вырежем. А может и не вырежем. Ну что, друзья, заходим на Кипарисовую аллею. Смотрите вдаль, сколько людей на Кипарисовой аллее в данный момент. Честно, честно, такого сезона давно не было в Судаке. Сейчас украинцы, которые будут смотреть, напишите, при Украине вот такой, мне кажется, сезон был. Ну, людей очень много. Смотрите, какие красивые у нас шикарные кипарисы. Правда, музыка просто из каждого кафешки играет. Ой, ютубчик, не заблокируй меня, я тебя умоляю. Я просто хочу все показать своим зрителям. Не нужны нам блокировки никакие. Слушайте, друзья, обстановка, думаю, вам понятна в городе. Можете свободно приезжать и отдыхать в Судаке. Лучший город для отдыха. Эти тысячи людей не могут ошибаться. Так, кафешка Кипарисовая аллея вот тоже работает.
Посадка, у них там почти все столики заняты. Но мы идем дальше, потому что у них музыка. Ой-ой-ой. Так, пойдемте. Я слышал слово мороженое. Вот здесь готовят самое вкусное мороженое на Кипарисовой. Друзья, залетайте, видите, вот сюда. Возле аттракциона прям находится. Не пропустите это местечко, попробуйте и напишите отзыв свой в комментариях, понравилось вам или нет. Кафе Бриз, друзья. Прошлое лето мы провели в этой кафешке. Каждый день сюда ходили, каждый божий вечер. Очень вкусно, здесь готовят шашлык. Мы постоянно его здесь заказывали, ели, было, конечно, круто. В этом году у меня реально не хватает времени даже вот в кафешку какую-то сходить. Но, надеюсь, буду искать его и находить. Здравствуйте. Так, друзья, кафешка у нас Крымский дворик. Тоже жизнь кипит, жизнь идет, лепешечки вкусные продают и кольца с мясом. Я тоже обычно кольца с мясом покупаю вкусные. Ой-ой-ой. Вот представляете, поток этот идет, и он не останавливается. Это ж не одни и те же люди туда-сюда ходят. Они идут. Просто. Так, красный дракон. Точнее, уже огненный. А нет, здесь красный. А нет, огненный. Огненный дракон. Еще ни разу там не был. Кто ходил, отпишитесь. Кафе Барон Мюнхгаузен. Работает. Живая музыка там есть. Столовая по-домашнему, Эскиюр. Здравствуйте, можно, конечно. Так, давайте. Не молочный не поверит просто. Мы только благодаря вашему налогу, поехали отдыхать. Вот, скажите, то говорят, что из-за меня никто не едет. Только из-за вас так поехали. Вот, друзья. Мы можем без пышки сейчас. Спасибо вам. Да, вам спасибо большое, это хорошо отдохнуть. Вот, друзья. Многие, кстати, говорят, что приехали благодаря моим влогам. Местные, которые меня там оскорбляли в комментариях, и говорят, что из-за меня никто не едет. Смотрите на судак, что здесь творится. Так, друзья, здесь тоже музыка у нас. Давайте как-нибудь ее закроем, либо в сторону идем, либо сами что-нибудь споем. О, выключили. Проходим поскорее. Ой-ой-ой-ой. Вот это наплыв людей. Я реально не ожидал такое сегодня увидеть в Судаке, что будет такое количество людей. Очень прям много моих реально зрителей, которые подходят, фоткаются. Вот когда я прямой эфир проводил, я его, кстати, наверное, удалю, потому что он оборвался из интернета. Но реально во время прямого эфира много людей подходит. Спасибо, что не стесняетесь. Рад вас всех видеть вживую. Отмечайте меня, кстати, в Инстаграм фотографии со мной. Я буду вас публиковать к себе в историю. Подходим уже к клубу «Гурман» ночному. Ну, все понятно, думаю, вам по этому ролику станет, какой сезон в этом году в Судаке. И кто говорит, что нет сезона, что нет людей в Крыму, это все, друзья, неправда. Вот здесь, кстати, в самом крайнем магазине от ночного клуба «Гурман» у вас скидка по промокоду Александр Михаленко до 15%. Так. Прошли участок с музыкой, чтобы свободно сейчас идти. Нам ничего не забанили. А народ все продолжает идти в сторону набережной. Многие уже идут обратно, которые нагулялись. Но давайте я вам покажу, что сзади творится. Люди идут, не останавливаются. А здесь музыка от Денис, они сами играют, нас не заботят. Здравствуйте. Здравствуйте. Подписчики, я Можно вас понял. сфотографироваться? Привет. Можно, конечно. Денис, да? Не так делает. А мы думали, вы ходите только утром. А я всегда хожу. Но в Судаке редко уже Я бывает. уже всех на вас подсадила, мы только по вашим местам и ходим. Все, наконец-то. Давай, Олеся, Я такой давай, иду, давай. вижу, вы
вы идете, я сразу уже... Друзья, вот здесь, напротив рок-бара Денис, вы можете купить себе сим-карту с хорошим интернетом. Но я надеюсь, что он будет хороший. А вот здесь, для вас действует скидка Александр Михаленко, промокод это. Здесь тоже он, кстати, действует. Здесь находится Олег, его точка, поэтому заходите, покупайте, не стесняйтесь. У нас уже ролик. Можешь приветствие передать, тебя давно уже никто не видел на моем канале. Да, друзья, я вернулся к Александру Михаленко на канал. И будем, не знаю, когда будут новые ролики. Расскажи, там сезон начался или нет? Начался сезон, людей Людей, смотрю, очень много прям. Очень много сейчас. Буквально дня 3-4 назад, когда они пропали, мы думали, все, из-за ограничений людей не будет. Но они все равно едут и появляются. Так, как что бы, снимем за ролик ближайший? Нужно совместку какую-то. совместку, не знаю, заведения, может, какие-то пройтись. Можно аттракционы повторить? Аттракционы Друзья, можно выбирайте, повторить. либо идем в какое-то заведение, либо снимаем аттракционы. Катапульту Да. есть. Друзья, кто за катапульту? Ради вас повторим этот супер Повторим в этом году контент. Это было очень страшно. Я думаю, в этот раз, будет не меньше. Так что идем на аттракционы.